Он не может полагаться вообще на какое-либо справедливое отношение, потому что все суды, все правоохранительные органы, силовики, они сейчас все, что хотят, с ним могут это делать. И поверьте мне, у него очень большое количество оппонентов. Вот сегодня в соцсетях, когда я опубликовала видео, сказала то, что вот есть сторонники придут и будут требовать справедливого отношения в отношении Матраимова, сразу в интернете начали люди писать, что мы отрабатываем деньги. Извините, обратите внимание. Кстати, это в соцсетях уже пишут. Вот в Карасу 2 года назад масштабный турнир был по волейболу. Вы видели, какие люди туда пришли? Вся кыргызская элита пришла. Вы видите их сегодня здесь? Их нету. Это они, прокормленные Матраимовым. Это они всегда поддержку получали от него. Это не те молодые ребята, которые сегодня здесь выступают. Это неправильно, что нас обвиняют в том, что мы якобы что-то отрабатываем. Мы ничего не отрабатываем. Мы единственно отрабатываем. Мы только отрабатываем свою совесть. Только совесть. Однажды я начала его защищать. У меня есть свои аргументы. Я от этих аргументов назад не буду отходить. Я стою до конца, потому что у этого человека тоже есть права. Он тоже должен рассчитывать на справедливость. У нас нету системы, у нас нету законности. У нас, если общество указывает пальцем в ту сторону, его арестовывают. Если суды показывают в эту сторону, его арестуют. Если силовики захотели отомстить, то только этих людей арестовывают. Прекращайте. Мы просто хотим призвать и правоохранительные органы, и общественность. Давайте прекратим кровопролитие, давайте прекратим борьбу. Просто это призыв к прекращению борьбы. Призыв, чтобы мы начали строить систему, обыкновенную систему. Здесь нету речи о том, что человек может отсидеть, он выйдет, он заживет жизнью. Он же будет жить дальше. Но с системой что произойдет? Если мы закроем глаза, тогда, когда меня в 2017 году чуть не арестовали, я когда вышла, я видела, кто меня поддерживал, как Матраимов меня поддерживал. Я это все видела. После этого, сколько были таких вот прецедентов, у нас каждый месяц постоянно кого-то арестовывают или кого-то в чем-то обвиняют.